Всем привет, с вами снова я, Спокойный, и сегодня у нас новая игра под названием Teardown. Я вот решил поиграть в Sandbox, и сегодня мы что-нибудь так поделаем. Так, сейчас я кое-что забыл сделать, секунду. Так, извиняюсь, сам не про... Вот, все. Вот, в общем, эта игра про... Сам смысл игры, то, что надо подстраиваться, чтобы делать ограбление или там ломать здания, в общем. Симулятор вора какого-то, но одновременно приятный я песочница, сандбокс тут в наличии. Вот. У меня компания не вся пройдена, потому что я слишком тупой. Так. Тут много разных есть предметов, которые мы можем отправлять. Давайте сейчас вот разберемся с ними вот по очереди. Я, конечно, всех про них знаю, я вот объясню для вас, хотя вы тоже, наверное, знаете. Так, ну, слэдж это у нас молоточек, мы просто можем тут все наломать, но, к примеру, вот кирпичи мы не можем ломать или всякие твердые объекты. Вот так. В принципе, все хорошо. Тут дальше давайте пройдемся. Дальше у нас спрей. Ну, это как... Ну, вы поняли. Так. Дальше у нас есть, ну, это огнетушитель. То есть вот... Ну, хорошо, вот я потом объясню, вот когда дойду до нужного. Хотя ладно. Вот, например, я сейчас... Вот, и просто душителем тушим. Вот прикольная физика тушения. Так, дальше. У нас Leaf Bowler. Это называется листьев. То есть вот. Сейчас, интересно, я могу его в воздухе держать? Так, ну хорошо. Так, ну дальше это, думаю, как вы поняли по объяснению огнетушителя, то что это... Как фигня, забыл, как называется, история мой. Лексический запас очень маленький. Да, это то, что я тупой, да. Так, ну, планка это, то есть мы можем вот строить вот такое дерево и по нему бегать. Ну, или ломать его. Красить его. Ой, спалился. Дальше. Так, дальше что у нас? Ну, это типа дерево, но только это веревка. Ну, так же, как у дерева есть ограничитель. Вот, например, молотком эту веревку не сломаешь. Но зато вот как раз познакомлю вас с шотганом. Ну, дробовик. Так, рвать им. Ну и просто. Кстати, он уже точнее молотка взрывается. Так, давайте дальше. Дальше у нас есть, ну, пистолет, шотган, но такой поменьше и более такой. Дальше у нас идет снайперская винтовка. Ну, тот же самый пистолет, просто он у нас с прицелом. Дальше, наконец, к четвертой части переходим. Пайп-бомб, это мы кидаем все такой бомбой, которая взрывается. Кстати, мы в себе можем нанести урона. Вот. Справа внизу был показан нашей жизни. И можно все что угодно взрывать. Вот.
довольно мощный. Дальше у нас идет просто бомба, просто вот цепляем ее куда угодно, допустим, сюда, и просто отбегаем. Она через время взрывается. В общем, С4 из КС2. Но поменьше и устанавливаешь где хочешь. Нет, краб! Оп. Вот это типа анимация, когда хпшки кончаются. Так. Дальше у нас идет Rocket Launcher. Ну, это, думаю, вы сами поняли, что это. Так, это надо. Святыня. Ну, пускает ракеты. И они не летят, как в большинстве игр, просто прямо. А у них есть типа физика, то, что они потом падают. Вот. И летят они, кстати, довольно медленно, но примерно такие же мощные, как бомба или пайп-бомба. Дальше нитроглицерин. Вот, на нее можно строиться. Вот. Кстати, от падения тоже урон, вот. Типа, его, он как сам не взрывается, но вот если ты типа дальше вот выстрелить, будет такой бабах. Дальше Rocket Booster. Ну, это вот такая фигня. Вот, покажу вам на крабе. Кстати, на ней можно летать. Вот. Мы цепляем, вот, допустим, на краба. Блин. Ну, ладно. Просто летать не буду, пока что просто... Да, летим за крабом. Так, дальше это примерно то же самое, что Rocket Booster, но немножечко помощнее. Его можно цеплять вот, то есть на обычные объекты вот цеплять нельзя. Его можно цеплять вот только на машины, лодки, самолеты, если они тут в наличии. Вот, то есть вот продемонстрирую. Ну, конечно, их тут мало, но давайте вот вторую линию построим. Так, вот. И они, в отличие от Rocket Launcher, они бесконечные. Дальше у нас осталось последнее. Ну, это энергетика. Мы на некоторое время становимся быстрее. И прыгаем выше. Вот он кратко действует, но он не ограниченный. И можно просто... можно просто убить и быстро передвигаться. Вот. Ну, теперь развлечемся. Я вам про все тут объяснил. Так. Нет, неправильно машину. Надо вот сделать. Вот теперь идеально. Вот, не то что эти ваши заморские кабриолеты. Вот. Обычный кабриолет. Люкс-класс. Сейчас вот ускорение ему добавим. Будет люкс-класс X. Сюда, сюда. Сюда, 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 сюда. Кстати, прошу подписываться на меня. Чуть-чуть осталось до 10 подписчиков. Да, знаменная дата. Так, ну, поехали. Ой. Кстати, говорю, у меня комп слабоватый, и у меня подлагивает. Так, давайте тогда вот здесь еще установим то, что будет вниз его придавливать, а то он подлетает. А, его сзади теперь. Так, значит, надо... Значит, вот на эти установим. Вот. Сиська, кстати, у него вот я на него сейчас поднацеплял, и теперь он полностью здоров. Вот говорится, российское качество. Али. Он летает, кстати.
Ой, ой, ой. Что за дрифты? Что за дрифты? Ой-ой-ой. Так. Ну, он нам отслужил хорошо. Чтобы анималам не досталось. Так, о, лежак. Рак на нем лежать нельзя, но мы на нем полетаем. Перевернуть его надо. Так, надо сейчас равномерно распределить. То есть будет крутиться тут. Ну ладно, ломать не буду. Ух, красота. Правда, сейчас будет минуском, что-то тяжелое. Надо подальше отойти. Все, как говорится, турецкий отдых. Точнее, российский, погнали. О, 3 FPS. А, куда? Куда за карту? Меня туда же не пускают. Стой, я хочу туда за карту. Что это? Тут какой-то объект вот видно под багом. Вот тут то, что... Что? А, вот он, граница карты. И нас больше не пускают. Так, давайте сделаем рестарт, чтобы не обратно не плыть. Понимаете, делал вылазку на потопление корабля. Вон того. Мать, пираты этого Тирдаунского моря, вот. О, неужели попал? Так. Ладно, хорошо. Так, ну выглядит все это, конечно, заманчиво. Сори, понадобно. Постой здесь.
На прорыв. О, он еще плавает. Все, залезаем в корабль. Так, что тут у нас? О, канистра. Канистра мне нужна. А нет, я сам канистру. А, это массы. О, во. Кладем массыку. Все, они повредили. Чуть медленно, но ладно, мы все равно утопить будем. Так, вот это вот нам мешается. Туда его. Через пандус. Не нужен нам. Так. Так, а вот здесь планка у нас. Так. Так, вес поближе подвести. Так. Ой-ой-ой, клайм на горы. Даже быстрее, вот, чем вот это. Что? Ой, я даже в руки это возьму.
Ладно. Ну что ж, вот нам такой сладостной минуте. Последнее, что мы сделаем тут, это ворвемся в этот домик, где музычка играет. О, душка. Ладно. Что? Я вот это не видел. Так, ну, а я сниму продолжение, если это видео наберет 5 лайков. Все. Всем спасибо за просмотр. Пока.